Naturally, I expected nothing. It was still too much. It was still too much. We live our lives parallel side by side, never to die. Привет! Сегодня мы в таких экстремальных немножко условиях в поле попробуем пострелять новую пятерку проекта минутные винтовки полнотелыми пулями вот такими 2,3 грамма. Также мы еще сегодня затестим вот такой барабанчик от Печта. Он мне любезно предоставил на обзор, и мне стало интересно, как же он отработает. В общем, смотрим. Ветер, конечно, я даже не знаю, сколько метров в секунду, но их много здесь. Этих самых метров в секунду, я думаю. Сделаем 10 выстрелов на сотку. Посмотрим кучность. Не знаю, вынос делать, не делать. Наверное, без выноса. Да, в мишень я попал. Все, 10 выстрелов. Барабанчик от Печта. Я рассмотрю, я думаю, где-нибудь в условиях более теплых, расскажу его функционал. Но работает отлично, мне нравится. Самая главная его фишка — это в этом рычажке. То есть это отложенный выстрел. То есть вы можете нажать на него, и барабанчик у вас остановится. Нажимаете рычажок, и он работает. В стандартном барабане такой фишки нет. И это не совсем удобно в некоторых условиях. Кучка собрана. Сейчас посмотрим, что из этого получилось. Сходим на рубеж. В таких тяжелых условиях работаем. Ветер просто вот... Блин, я вот руку достал, я уже не могу. Она у меня уже все замерзла. Я не знаю, сколько это метров в секунду, но это много. Сейчас посмотрим, что на сотку получилось. Очень интересно. Я не знаю, конечно, как тут звук запишется, но я думаю, что-нибудь вы услышите. Вон мишень на сотку уже рядышком. Смотрим на кучность. Где-то каждая клеточка — это 3 сантиметра. То есть 3, 6 сантиметров, ребят, 2 угловых минуты. Стоп, нет, один отрыв. Это кучность без поправок на ветер. Такие экстремальные условия у нас. Кучность неплохая, я считаю, для такого ветра. Сейчас я попробую сделать вынос на ветер. Закрою. Попробую делать вынос на ветер. И посмотрим, что из этого получится. Пойдемте. В общем, убрал звук из этого отрезка ролика, потому что ветер дул так, что ни одного моего слова не было слышно.
Выводы по пятерке какие? Кучность мне даже в таких экстремальных условиях вполне понравилась. То есть, если убрать из предыдущей группы один последний отрыв из-за порыва ветра, то общая группа получается около 6,5 сантиметров, что примерно около 2 угловых минут. Ну, округлим, грубо говоря, так. Несмотря даже на такие экстремальные условия, как ветер и очень сильный холод. На улице было всего лишь -5, но по ощущениям было как будто бы -15. Вот сейчас я стреляю, я пытаюсь сделать вынос на ветер, то есть поправки. Но, кажется, я не попал в давление плато, то есть я винтовку заправил слишком, большим давлением. И первые пули начали идти ниже цели. Потому что условия были съемок крайне тяжелые, я давно так не мерз. Учитывая, что я еще и перчатки забыл дома, пришлось одеть те, что нашел в машине. В общем, последний отстрел на кучку, мягко скажем, не удался. Но поведение этих пуль даже в такой сильнейший ветер мне очень понравилось. То есть на 100 метров поправка достаточно гуманная, я считаю. То есть где-то 0,7-0,8 мил поправка на 100 метров, такой вот сильный ветряк. То есть, грубо говоря, это вполне нормально, я считаю. Если бы я стрелял валанчиковыми пулями, даже из шестерки, например, Кингом 2.2, то поправки зачастую там идут такие большие, что не всегда в А4 можно попадать без выноса. Здесь же, в предыдущем отстреле, я стрелял просто в центр мишени, не вынося, не делая поправок, и все пули прилетели в мишень. Лишь только одну последнюю немножко сдуло, и она попала в самый край листа. Что, на мой взгляд, неплохо для такого калибра и таких пуль. Массой 2,3 грамма всего на скорости 285. В общем, вот такая кучность стелился сюда, сносит вот сюда, в центр. Но в плато, походу, не попал, поэтому первый выстрел шли ниже, чем последующий, не видите, выше пошел. Либо винтовка, не знаю, в чем причина, но почему-то СТП немножко стало ниже, чем было до этого. В общем, кстати, палку дырявит отсюда спокойно вот эту. Покажи с той стороны. Вон всю палку просто раздрало сквозными попаданиями. Пойдемте назад. Холодно невозможно. We are in line, we are a trend, rushed and forgotten in the end. Across the years, we've lost each other, blinded by softly silver. I touch your skin, I hold my breath. The time has come, our love is dead. I watch the train as it dissolves in heavy rain on tracks out of the blind.